Миссионерская поездка Перша Травнева 2015! Just a simple thought of who you were. Let your light shine in the darkest parts. Let your love fill the world. You can be the fire down in my soul that I can't contain, that I can't control. Would you fill me up to overflow? Let your love. Ты снимаешь? Да. Хочешь, я попою, и ты даже можешь музыку иногда вставлять, когда Давай. видишь. Ла-ла-ла. Я не знаю, какую сейчас, подожди, сейчас скажу. Жалик. Такие вот. I belong to you forever. I belong to you. Только приехали. Да, дорога была сложная. Ну как, Ты ж поспали. спала. Она спала всю дорогу, ей дорога была сложная. Короче, вот вы Да, поспали, вот знаете, теперь неси. Знаете, неудобно было. Forever I belong to you. А у вас есть фонарик? Да. Тут даже Coming close to touch my heart again. The whole earth trembles at the sound. Евроремонт! Я тебе говорю. Евроремонт! Ты что с окошком? Я в шоке. Откройте, проветрите. Тут вообще такая интересная местность. Приехали, все встречают. Все дружелюбно. Слава Богу. Let your love fill the world. Then I belong to you. Не поймеш. Ну, всем надо, чтобы подъем был и вода набрата. Ага, ну все, мы с ребятами будем набирать. Да, У нас да. большие бочки мы с собой Да, взяли. да, Мы це их хорошо, набираем, емкость душ есть. набираем, Да, и все. і вечором є. 7:30. Belong to you forever. I belong to you. And I belong to you. Света сможет? По-любому сможет. Давай, Света. Да, Света, А ты как думаешь? Думаю, не сможет. My love, all my desire. I'm only for you. And as your glory fills this place, your love will. Друзья, вода работает только 2 раза в день. Такой напорчик очень маленький. И мы пока подождали, пока все бочки. И уже закончилась почти вода, скоро отключат. И нам нужно сделать душ еще и набрать большую бочку воды. Так что мы теперь стоим и с таким напориком вообще набираем воду. Да, которая уже закончилась. Ирочка. Макс, не балуйся, работай, Макс. Посмотрите, сколько мы на вода закончилась. Можете Всё закончилось? нести свои бочечки. You have set my heart on fire. My love, all my desire. Only for Приятно аппетита. Спасибо большое. Слышали, просто послушали. Если пребудете во мне, и слова мои в вас пребудут, то чего не пожелаете, просите, и будет вам. Тем прославится Отец мой, если вы принесете много плода и будете моими учениками. Как возлюбил меня Отец, и я возлюбил вас. Первый объект, куда мы попали в Першотравневом, это был детский садик. Там
4 очень интересные, веселые сотрудницы, работали, трудились, пытались сделать ремонт своими силами. И тут, как нашествие цунами, мы пришли такой большой дружной компанией, помогли им и не только сделать ремонт, и также облагородить территорию вокруг детского садика, так, чтобы их комиссия была довольна. Я думаю, у нас получилось. Там бы Сережа тут вообще мы поубирались. Ты записала это сейчас? Отлично, отлично. Так, Сережа, ты пришел, куда ты Сережу делал, мы без него тут не можем уходить. Все, ребят. Ура! Вот видите этот рисунок? Короче, дети все ногами его побили, вот оно все расцарапалось, мы будем сейчас все это перекрашивать. Ось ж жирафа стояла, нікого не трогала. Якийсь дядя поганий, мальчик, який прийшов, напився, розламав. Вирамали все, і що. І жирафа одна залишилася, плаче, ми кажемо дітям, йдемте, там жирафка плаче, йдемте пожаліємо. Вони всі як вибігають на вулицю. Тобі представити, та вже побігла туди, а цей сидить тут, черевик ще не може взути. Йому бігом взуваєш, одіваєш і кажеш, доганяй її, Настю. Так, а що це у вас тільки 12 дітей? А то що село ж маленьке. Казали 700, да? Ну, приписаних то понятно, приписаних то А что, на самом деле меньше? Їх тут даже половина. А сколько домов? А домов, ну, якщо не розвалених считати, ти бачив вулицю? Ні. Ну как так, проездом? От ти візьми просто вечором якусь красавицю з собою так під ручку одну і другу, і просто пройди. Ти так жаханешся, що ти що вже Романтика. знаєш, що це розваля, одні розваля. Була хата, тепер нема, одні розваля. Сюда идите. Вообще у нас було раніше оцей садик на 90 чоловік. Коли я прийшла сюди працювати, було 90 чоловік, було 4 групи. Представ собі, скільки тут було дітей. В смысле 90 человек? Да, тільки дітей. А тоді вони ж діти повиростали, А вы кем работаете? а я помощник воспитателя. А вообще с самого начала я сюда пришла, Алла Степановна, ну короче, я пришла сюда на практику, Алла Степановна тільки стала завідуючою. І це вона... Красиво. Так.
Как раз вот у меня перчатки порвались, а красить осталось много еще. Я решила без перчаток. Вот результат. Or how deep the wound is, no matter the pain, still the truth. Вот, человек, который очень мало работает, и человек, который работает. Это не пресвятая. Take a breath, smile and say right here, right now, I'm okay because the cross was enough. And like a hero takes the stage when we're on the edge of our seat, saying it's too late. Well, let me introduce you to Grace, Grace, God's grace. Мы вам хотим подарить по шоколадке. Ви вирішили, щоб Я не знаю, вы какой, черный чи... Господи, ще й вибирати. ще видають Черный шоколад. Молочный. Спасибо. Я молочний тут давай. Молочный и черный Давайте остался. Так, черный. что у нас? Все, всем подарили. Боже, так хоч ви нас оце благодарили, шоколадку, що то дали в руки. Работаємо безплатно. Группе дали, да. Хочу вам рассказать немножечко о нас, просто чтобы вы знали. Мы все ж с Новой Каховки приехали, вы это уже знаете, с Церкви Рождества Христова. Мы все верующие люди, вот вся эта молодежь, которая здесь была, и может еще вы не всех видели, они там в других домах работают, то мы все верующие люди. Вот. Но так не было с самого начала, потому что каждый из нас какой-то был путь, например, я раньше не знал Бога, как бы я верил в душе, что Он есть, но я не ходил никуда в церковь, там как бы не говорил об этом открыто, потому что не считал это нужным. Но так получилось, что я в наркологии лежал, с наркотиками, чуть-чуть проблемы были. Вот. Но когда я познал Бога, Бог освободил меня от всего этого. И теперь я рассказываю людям о том, что Бог меняет жизнь. Вот среди нас был Миша такой, может, видели, с кривым носом такой. Который коса красиво. Да, вот он на малолетке сидел, он прошел тюрьму. Вот, у него там погибли родители, ну то есть такое прошлое еще похуже. Ну, то есть у меня вообще цветочек по сравнению с ним. Он тоже познал Бога, и Бог изменил его жизнь. И вот кто-то родился в нормальной семье, вот Аня, там, Неля, у них не было ничего в прошлом. То есть нормальные люди, но тоже верят в Бога. И вот то, как бы мы, ну, что хотели вам сказать, работая у вас, помогая вам, хотели вам сказать, что Бог вас очень сильно любит. Конечно. И если вы будете обращаться к Нему вот так простыми словами, как вот мы с вами сейчас говорим, то вы всегда будете видеть, что Он будет всегда отвечать вам на вашу молитву. Бог это не какая-то там религия, это не что-то такое где-то далеко, что-то такое мертвое, что никто ничего не поймет. Бог это реальный, живой, Он есть, и Он помогает людям, если они к Нему обращаются. Вот, поэтому мы хотим вам подарить Новые Заветы еще. Дарили сьогодні подарками, як на день рождения. Все переробили, ще й подарунок. Вот, а вам не надо ничего благодарить. Хотим подарить вам Новый Завет, это Слово Божье. Когда Иисус был на земле, вот то, что Он проповедовал, то, что Он говорил, ученики Его записали это все в этот Новый Завет. И потом со временем люди сложили это вот в книгу такую. Там Он говорит о своей любви, о том, что Он заплатил за наши грехи, что все люди согрешили и лишены славы Божией. Но Иисус пришел для того, чтобы заплатить за наши грехи своей смертью. Если вы знаете эту историю, что Его распяли на кресте ради каждого из нас. И когда жизнь на этой земле закончится, мы все с вами предстанем пред Богом. И вот настанет самый главный момент, где мы проведем нашу вечность. Потому что тело наше, написано, из праха взято, в прах уйдет. Закопают и все, оно там сгниет. Но душа, она вечная. И когда мы предстанем пред Богом, Бог либо оправдает нас и заберет к себе, либо мы пойдем к дьяволу на вечные муки, в ад. Вот. Но поэтому Иисус и пришел, чтобы заплатить за наши грехи. Потому что мы своими недобрыми делами, не хорошими поступками, мы не можем получить, мы не можем получить Царство Божие никак. Поэтому Бог, видя нашу вот бессильность, что мы такие немощные люди, Он послал Сына Своего Святого Иисуса Христа, который за нас умер. И Он оплачивает все наши грехи.
Когда мы просим у него прощения, говорим: Боже, прости наши грехи, он всегда прощает. Он имеет на это законное право, потому что в духовном мире произошла плата за грех. Перед дьяволом мы оправданы, но только мы должны принимать это прощение Божье. Поэтому пусть вас Бог благословит. Мы бы хотели еще помолиться за вас. Вот. Хотели попросить у Бога для вас благословения на всю вашу жизнь. Вот. И просто хотим пожелать, чтобы вы всегда оставались с Богом, всегда имели с Ним общение, читали Его Слово, молились к Нему, обращались к Нему. Давайте помолимся все вместе, так просто встанем в кружок, и мы за вас помолимся. Отец Небесный, мы благодарим Тебя за это время, которое Ты нам подарил, за эту встречу, за это знакомство, Господи. Благодарю Тебя за каждого из нас, Отец. И мы за все Тебя благодарим во имя Отца и Сына и Святого Духа. Аминь. Аминь. Все, пусть Бог благословит вас. Спасибо. Спасибо и вам, хай вам Бог помогает вообще. За ваше добро. За ваш труд. Спасибо вам за І те, всі що у ви вас є. діти золоті Я не і знаю, як вас роботящі. послали А ми не сюди вірили, теж. Що так можна просто... Що може десь таке Я думаю, буде. что Бог видел, что вы затеяли такое все много и думает, как они там бедные справятся, и нас послал. Навірно, ну ви знаєте, так це точно. Слава Богу, що він рядом нас не бросив у таку минуту тут. Так тяжело, така сила і швидко, і так і швидко видно ця робота. Ой, аж в серці такого хорошо. Ну, слава Богу, мы рады Спасибо тоже за вам, вас, нам спасибо приятно вам. тоже. Бабушка там теж на вулиці вже привіти вам передавала, хай приходять сливи рвуть, що ж вони пропадають, хай вони собі компоти варять. Ой, вже про вас розказали в других селах, так Да. Спасибо. Да. Що в нас тут Запорожжя про вас вже теж знають. Всі завідують. Да. Все красиво. Неужели ми все зробили? Так швидко ж як, і результат сразу на лицо. Спасибо вообще. Ну, слава Богу. Хорошо, все. Давай. Оставайтесь. Так, вечором вже ж кіно дивіться, Кино по бабці, приходите да. смотреть обязательно. If you are lonely, when you feel afraid. Мы начинаем второй день. Сегодня все сделаем хорошо, я думаю, все получится. Давайте помолимся, чтобы Бог нас благословил, сохранил во всем. И вечером, чтобы у нас хороший вечер был. Я думаю, сегодня больше людей, может, придет по рекламе местной. And other people said, and other people said, give thanks to the Lord, for His love never ends. Также пару человек из нашей команды сходили к соседке, которая жила напротив нас. У нее была такая острая нужда собрать урожай груш с дерева. И мы сделали это. Натрусили ей груш. Также спасибо ей за то, что она немножко и угостила нас. Верю, что и для нее это было большое благословение. If you're rich or poor, well, it don't matter. Вот мы к бабушке пришли, она попросила нас потрусить грушу. Ну вот мы и работаем. Broken, but we're all in this together. God knows we stumble and fall. Ну, трохи достає. Ну, отож, бач. Доброго треба мужика, щоб колотив. Ну, це все Святиного. Святин Льонька мені друзі коли. А то гукала тут. Мужик у нас такий невеликий, а цяпкий такий. Потом мы пошли к одной из бывших учительниц, которые трудились в школе местной, которая есть в этом селе. Она очень плохо передвигается, и у нее есть проблемы со зрением. Мы дружной командой пошли и помогли ей убрать территорию, очистить от бурьяна. Потом также немножко убраться в палисадниках, на огороде. В общем, сделали все, что смогли, махали сапками и топорами и немножко помогли. Она была очень довольна, даже немножко плакала от того, что вот так вот просто ей кто-то что-то помог. Лена, тетя Лена. Хорошо, тетя Лена, мы его будем сегодня помогать, поэтому... Ну не мне, а Марии Николаевне. А, Мария Николаевна. Да, Здравствуйте, да, Мария да. Николаевна. Здравствуйте. Все, так что, если что, обращайтесь, скажите, что мы сможем, поможем. Хорошо, спасибо большое. Спасибо. Хорошо.
Значить, ребята, оце вирубуєте до тих здорових, бачите, воно бур'янів. Бо оце ви грібаєте на кучу, просите в них якесь одіяло покривало і виносите, зараз Андрюшка буде старше, я покажу, куди виносить мусор. Значить, оце полоть, за двором полоть, вигрібать. Ну як сполоти, як зможете, мозолі сильно собі не на... Здоров'я, щоб любили вас. Да, не переживайте. Всі, щоб любили. Не переживайте, все нормально. Ми тебе любимо. Спасибо. І Бог тебе любить. Я таких всіх люблю. Бог Це ж тебе любить. Мої ж рідні, ви ж мої рідні, Да, Тіна Андріївна, да, ви знаєте, що це ж мої рідні. Хорошо. Председатель села, здесь, в котором мы трудимся, попросил нас постричь ему кусты. Hold them still. Wake me up from my slumber. Oh God. Также двое сильных братьев и одна не менее сильная сестра. Они отправились к одной бабушке помогать ей рубать и собирать дрова. Бабушка была очень довольна, так как мы увидели на наших столах вскоре фрукты с ее сада. Это значит, что ей все понравилось. И работа наших коллег, так сказать, она была достойно вознаграждена. Find me where I am. When my fears Подарить вот это Новый Завет на русском языке, а вот это на украинском. Вы на украинском читаете? Я читаю на українську, ну... Здесь шрифт побольше. Может, вам тут будет лучше. Та в мене очки, я так не бачу, все одно так треба прижмурюватися, прижмурювати. Хай Валентина вас Бог Ивановна, мы благословить. хотим сказать вам, что Бог вас очень сильно любит, и это Его Слово. И мы хотим, чтобы вы каждый день посвящали какое-то определенное время и читали. Хорошо. Потому что Бог, я уверен, знаю. что через это слово желает вам что-то сказать. Я знаю. Я кажу, що такое, тільки що вспомнив, все. Я буду, вчора нікакая була, вже все, сусіди бачили. Кажу, понесу. Та тьотя Валя, що? Побула, то Господи, Божій помощі, вперед. І стільки натаскали, вони утром їдуть, кажуть, чого баба, каже, стільки перетаскала. Тоді опять мені плохо робиться, тоді опять. Ну я то газети, як мені Клава давала, то газети, а такого в мене нема, не буду брехати. Нема у мене. Ну, спасибо. Я, Валентина Ивановна, хочу вам сказать, что наша душа, душа человека, она бессмертна. И после смерти она может попасть или в рай, или в ад. И если человек в течение своей жизни успел примириться с Господом, покаяться в своих грехах, то она попадет в рай с Господом. Там, где вже не буде ні печалі. Раніше я ходила на ферму, робила, випивали, це не секрет, бо я і там казала, я ж ходила сюди, це теж поспіхала і казала. А це вже годів 10, взагалі з ногами. І більше стало добу, я кажу, Божий помощь, що такое, роблю, трохи. І болію, і не можу, все одно йду. Ліничок, давай отак, давай на городі бур'янчик, і кругом порядок. Спасибо. Валентина Ивановна, если вы не против, мы хотели бы за вас помолиться. Ну, помолиться. Если вы не против. Дорогой наш Отец, Дорогой наш Отец, я прошу простить за все грехи. Очисти. to
знаю, что порой бывает трудно, Господь Боже, но когда мы понимаем, когда мы думаем, Боже мой, о том, для чего мы это все делаем, Господь, то становится легче, Боже, становится приятно, Боже мой, это делать. Появляются новые силы, Господь, для того, чтобы чуточку отдать, Боже мой, Тебе то, что есть у нас, наши силы, наши сердца, Господь. Аллилуйя, славие Тебе, Господь. Также мы были еще одной учительницей. Ей тоже нужно было помощь в палисадник почистить и убрать территорию, потому что она лежачая сама, она не встает, за ней ухаживает соцработник. Очень легко мы потрудились, у нее самое сложное было это донести до нее Евангелие. Она была очень упряма в своих знаниях, которые поверхностные, которыми она обладала, но мы все-таки смогли за нее помолиться, благословить ее здоровье, родных, но она, к сожалению, не приняла еще решение покаяться. Надеемся, что все впереди. Слухайте, а на що вона? Ми, в принципі, будемо вирвати і копати, так? Помощь прийшла, Катерина Івановна. До вас зайдемо. Здрасте. Не треба. Ні, ми вам про Господа розкажемо. Кришу Помолимося над вами. ніхто не з вас. Ні, криша не нашої компетентності. Здрасте. Мы берем перчатки и пока что Cares on you. You're the anchor of my hope, the only one who's in control. I will cast my cares on you. I'll trade the troubles of this world for your peace inside my soul. I'm tied in this freedom, and I lay it all on. мы все, работу сделали, даем вам отчетик небольшой, что Ой, чистенько во дворе, все спасибо. хорошо. Спасибо. Все. Спасибо. Все, хотіла спросити у вас, може за щось ще помолитися за вас, за здоров'я, якісь нужди, може щось вас особливо тривожить. Яка в тебе мисль? От хочемо помолитися. Ну, Покаятися хочеш? ну, гріхів у мене немає. У нас усі гріхи є, хватає. Я тобі казала, от Адама Єва ще прийшла. Да. А, ну, це ми прості смертні, понятно. Да. Ну, Ісуса, хочеш прийняти Господом у своє серце? Щоб бути колись на небесах з Господом. Кажи, хочеш. Ні, подожди, я не так скажу. А як? Я скажу так, у кожної людини, тільки вона народжується, Господь у її серці. Ну, давайте ми, наверное, помолимся. Ага, Давай. Благослови, Боже мой, ты видишь, у нее есть много нужд, Боже, и за своих детей, за внуков, Господи, благослови. Амінь. Все, Господь Катерина Ивановна, благословляє вас. пусть Бог будет с вами. Так, Нехай Бог вас спасибо благословит. за вашу роботу, за все, що ви мені зробили. Ну, це Хай Бог помагає вам, помощь. да. Божа Хай помощь. мені допомагає і хай вам Боже. Спасибо. А це ми принимаем. Мы Да, тоже, хоть и молоді, но нам благословение, нужна да. поддержка тоже. Обязательно. Конечно. Тоже Хай вам благословення Бог треба. теж допомагає. Спасибо вам Всё. большое, Екатерина. Держіться, хай Господь вкладає Я в ваше держусь. серце слова. Проходить А до- я тобі дам все-таки Біблію від Івана. Ну, Почитаєш, добре? передаси Наталі. Пока мы помогали учительнице, ее очень любопытная соседка, она заинтересовалась нашей работой и решила зайти к нам пообщаться. Мы, конечно, не оставили ее без внимания и пообщались с ней, также поделились с ней Словом Божьим. Каково же было наше удивление, что эта бабушка, она искренне захотела покаяться, и мы с ней произнесли молитву покаяния, также подарили ей ценные подарки в виде Нового Завета и сказали ей крепко держаться Господа. Для нас это была очень сильная молитва. Все, уже закончили работу Катерины Ивановны. Пришли до нас попрощаться, сказать вам еще раз спасибо, что помогал нам, принял нас. Бог благословил. Все, слава Богу за вас, что вы така хороша і правда гарна жінка. Все, хай Бог благословить. Все. Держіть за Господа. Да.
Был один человек в этом селе, единственный, который отказывался от нашей помощи, не хотел, чтобы мы помогали. Это пастор церкви, куда мы приехали. Но мы все-таки проявили непослушание и пришли к нему во двор, помогли ему, нарубали ему много дров, запаслись на зиму. Также мы перенесли где-то около 2 тонн зерна ему. Также, знаете, на зиму заготовочки сделали. И еще там несколько работ, которые мы делали, убрались немножко по территории. Ну и так просто осмотрелись у него в доме, чтобы все было хорошо, все было на своем месте. Надеюсь, пастор и его жена Дина Андреевна остались довольны. Я все это время работал, где ты ходила с камерой? Директор клуба запрещала нам это делать, запрещала нам помогать ей сапать траву возле клуба. Она сказала, что это только ее обязанность. Но опять же, как и в случае с пастором, мы не послушались. Мы вышли, сделали всю работу, чтобы она осталась довольна. И далее, каждый вечер она вовремя приходила, открывала нам клуб и разрешала нам показывать наши фильмы, которые мы приготовили. И всегда улыбалась, что очень и очень нам нравилось. Также каждый вечер мы решили показывать в этом селе христианские фильмы. Мы получили разрешение директора клуба делать это в людном месте, в центре села. Мы повесили большой белый холст или плакат, как угодно назовите, и показывали на нем замечательные христианские фильмы с глубоким смыслом. На удивление и на радость нашу приходило очень много людей относительно количества людей, которые вообще проживали в том селе. И я верю, что всем очень нравились фильмы, и они заставляли многих задуматься о их жизни. Также в один из дней мы решили сделать такую акцию в этом селе. Это бесплатная парикмахерская. У нас есть замечательная сестра с большим опытом. Она подстригла всех желающих, параллельно рассказывала им Слово Божье, может быть, свидетельствовала какие-то моменты своей жизни и дарили Новый Завет и очень интересный христианский журнал. Надеюсь, что все клиенты были довольны. В предпоследний день нашей миссионерской поездки мы провели большой, обширный детский праздник для всех деток, которые проживают в Першотравневом. Мы сделали это утром, с 10 утра, и на удивление, то, что было очень жарко, пришло очень много детей. Мы смогли принести им радость, веселье, также небольшие, но очень приятные подарки получил каждый ребенок. Ну и хорошее настроение также никто не отменял. Мы сейчас будем начинать наш праздник. Детки, всем привет хочу сказать. Помашите ручкой, кто меня слышит. Скажите привет. Привет! Как настроение ваше?
Хорошая, да? Вы готовы к празднику сегодняшнему? Да? Молодцы. И мы хотим сделать сегодня для вас такой праздник. У нас будет 5 станций. Мы вас поделим на команды. И вы будете командами ходить вот по этим 5 станций. И мы хотим вначале все вместе помолиться Богу, сказать Ему спасибо за то, что Он вот дает нам такой хороший день сегодня. Сложим вот так вот ручки. Кто молился когда-нибудь из вас? Есть такие, что Богу обращались, молились? Есть, молодец, спасибо за смелость. Вон еще один, молодец. Хорошо, ну давайте, я буду говорить, а вы повторяйте за мной, хорошо? Скажите: дорогой Отец Небесный, мы благодарим Тебя за этот прекрасный день, за праздник, который нам устраивают. Итак, мы вас отправляем на первую станцию, которая называется Батут. Вперед, Аня, видите, Юра, они вкусняшки кидают, но они не попадают. Выходит, На этом детском празднике также присутствовала одна многодетная семья, которая очень нуждалась в помощи. И наша молодежь, также с помощью нашего пастора и Церкви Рождества Христова, они помогли этой семье одеждой и ценными подарками для деток. Я думаю, что семья была очень благодарна. Це від нашої церкви вас вещами, обув'ю і навіть ігрушки вас благословили. Юрчика, машину, ви знали, що сейчас мы отвезем бабушку. Везем подарки. Везем семье одной подарки. Вот эти 3 ящика больших вещей нашей церкви.
Люди насобирали. У них 6 детей. Один только что вот родился, по-моему, 3 или 4 дня назад. Мы вам вещей привезли на всех детей. 3 коробки. Кто есть мужчины дома, нема? Здравствуйте. Папа 6 детей, правильно? Це герой. Мы вам, короче, вещи занесли в хату, на всех деток привезли. Что если не подойдет, то дарить другим деткам, хорошо? Чтоб ті дітей забирайте собі. Це вам от церкви Рождества Христова з Нової Каховки. Ми зібралися та привезли, узнали, що у вас така сім'я велика. Хай Бог благословить вас. Все, занесіть, беріть. Так, спасибо. Все, пусть Бог Хорошо вам доїхаємо, щоб все було Богом. Спасибо, з Богом. Свято Твое имя, Господь. Свято Твое имя, Господь. Свято Твое имя, свято Твое имя, святый Господь. Свято Твое имя, Хорошо, друзья. Хочу сказать слава Богу за эту поездку. Слава Богу. Награда ваша на небесах. Спасибо всем. Слава Богу, мы хорошо потрудились. Давайте поблагодарим просто Господа за это время. И я думаю, было бы хорошо, если бы пусть каждый брат, коротко, несколько слов благодарности скажет в этой молитве. Так, в кругу. If I'm weary, hope seems lost, I look to you. Oh, if the winter steals my sun. Я Маше палец отрубила, но я вылечила ее, потому что я медсестра. Маш, прости меня. Не делай ничего больше. Вот так вот оставляем, да? Вот, и вот эти журнальчики очень классные будете читать. Сережа, не забудьте вашим. Можете раздавать людям. Конечно, Хай будет. Так, мы хотим вам сказать слова благодарности, потому что вы нас здесь принимали. Вы нас благословляли, кормили, как за детей беспокоились, мы тут чуть-чуть буянили. Вот, а вы это нормально все, нас приняли. Хотим нам просто сказать вам слова благодарности. Вот мы вам такое благословение маленькое, это маленькое благословение. Света, держи, давай. Спасибо, слава Богу. Виходить, що ти вчора вже благословив. Це на сім'ю. Хай вас Бог благословить. От, хай церква росте, хай люди приходять, каються. Вот, ну и мы вам очень благодарны. Ми теж Все, благодарні за ваш спасибо. Давайте зайдите, друзья, помолимся и будем далее собираться. Наше село, що жило, люди всі такі в шоці, всі такі довольні, кажуть, ну де прям сам Бог от прислав, сам Бог її, от іменно всі прям так ожили, всі, навіть молодіж наша, та, яка знаєте, і та, що та трохи заінтересувалася. А помощь теж, дуже хороша. Ну я ж кажу, помощь. І совет була, я бачила, і секретаря бачила, дуже довольні, що ми без вас зробили, якщо б вони приїхали перед такими семінарами, так. Ну, це ви бачите, з неба помощь. Так, а ви бачили, що і другі прибігли, і теж просили, щоб приїжджали з села, да? Дасть Бог їм зробив так. Слава Богу. Бога Отца и общение Святого Духа со всеми нами. Аминь.
Слава Богу, спасибо, все. Господь благословляє. Родненький, спасибо вам Благословляє, большое. благословляє. Спасибо за помощь, ребята, всю. Господь благословляет. Миссионерская поездка в село Першетравневое – это было замечательное время. Не пропустите поездки в следующем году. I find my strength on your wings. Yeah. I can do anything. I find my strength.